Внимание! Это репортаж о миллионерской жизни. И сейчас мы расскажем вам самую ужасную новость на свете. Оказывается, денежная собака обанкротилась, купивший мячик. Я сейчас вам покажу. Итак, так видно? Хорошо. Денежная собака, то есть денежный пес. То есть, почему вы купили именно мячик на все свои деньги? Да нет, чего вы, он же был не золотой, а он был обычный мячик. А может быть, вы великий ценитель мячиков? Тоже нет? К сожалению, наш миллионер не хочет нам отвечать. И сейчас мы вам покажем, как примерно эта сделка совершилась. Смотрим. Пришел незнакомец с мячиком и говорит: вы не хотите купить мячик? О, он же просто такой идеальный, он просто идеальный. Это супер мячик. Будете покупать? О, забирайте ваш мячик! И было не забрать его мячик. А тем временем незнакомец. А вы пишите в комментариях, сколько бы вы пожертвовали для денежного пса или денежной собаки. Точнее, денежного пса. Например, я бы ему дала $500. И чем больше денег мы соберем, тем больше денег наша денежная собака сможет вернуть. А сейчас мы находимся рядом с диваном. И где-то тут живет утка, которая хочет стать президентом игрушек. Итак, сейчас мы будем задавать ей вопросы. Не пропустите. Итак, мы находимся рядом с уткой, которая хочет стать президентом. Итак, утка, почему вы захотели стать президентом? Но, может быть, я не знаю. А может быть, вы просто хотите много денег? Говорите, деньги вам не важны? Я так и знала, что вы лжете. Ха-ха-ха. Хорошая шутка. И сколько же вы пожертвовали на детский садик? Сейчас мы покажем, сколько он пожертвовал на детский садик. Мы даже можем взять в руки эти деньги. И сейчас мы кинули все деньги, которые утка пожертвовал на детский садик. Это очень много. Давайте похлопаем щеками. Не получается хлопать, поэтому мы завершаем нашу программу. И чтобы стать миллионером, нужно пукнуть на хомячка, чтобы он стал белым. До свидания. С вами был Блок Костер. До свидания.